Следующий вопрос, я обещала к нему вернуться, связан с фатой. На гребне планируется веточка, украшение. Как крепить? То есть, вот наша фата, вот она. Не знаю, насколько хорошо видно. Вот. И вот, где она присборена, основание вот этой фаты, вот этим основанием она садится на прическу. Садится при помощи гребня, либо вот сюда же в основание парикмахер прокалывает шпильки, лакирует эти шпильки, лакирует место, куда эти шпильки будут цепляться, и, в общем-то, таким образом фиксируется фата на голове. Этот нюанс, я что хочу сказать, этот нюанс нужно обсудить непосредственно с парикмахером. Одни парикмахеры говорят, да, пришивайте и веточку, и фату, могут сказать, но большинство просят, чтобы все было отдельно. У меня бывали такие ситуации, когда я отдавала все уже как композицию скрепленное и просили разделить. Прям вот на свадьбе я приходила одеть невесту, и вот просили отделить веточку от фаты, от гребня. Почему? Потому что гребешок, когда вставляешь в прическу, и опытный парикмахер это знает, вроде бы это легче кажется, но на самом деле нет. Прическа начинает ползти. У нас бывают разные ситуации. То есть я просто была свидетелем, как чуть ли не истерика у парикмахера началась, когда она увидела этот гребень. Далее, если вам прическу будет делать не парикмахер, а вы сами. Тут уж вы должны для себя решить, опять-таки сами, как вам будет лучше и легче эту фату посадить. Бывали ситуации, но даже если вы будете садить на гребне, гребешок тоже лучше побрызгать лаком для волос и в залакированный еще влажный участок посадить на волосы. Почему? Потому что, чтобы опять-таки зафиксировать, чтобы под ветром не улетело, потому что бывало так, что и срывало фату с головы, поэтому ее нужно хорошо закрепить. Плюс кто-то еще дополнительно использует невидимки, кроме шпилек невидимки. Но если вы этот же вопрос зададите непосредственно парикмахеру, я думаю, парикмахер-профессионал даст вам более подробную консультацию, связанную вот с этим нюансом. Я думаю, я ответила на этот вопрос. Дальше. Если лаком зафиксировали, как потом снять? Вот если сами уже к парикмахеру не пошли, никакой консультации, вот что делать? Как убрать этот лак? Там просто все каменное от этого лака, все застыло, и нужно как-то снять эту конструкцию уже. Брызгаем водой этот участок, делаем его снова влажным. И, допустим, я лично справлялась в таких ситуациях, использовала бальзам для волос. Вот этот участок становится не липким, а влажным и скользким от бальзама для волос. И легче, без какой-то боли, можно снять этот гребешок или шпильки, все, что вы там себе наподкалывали. Так,
Следующий вопрос. Лак для придания пышности юбкам и фате. Можно ли придать пышность фате, используя лак для волос? Опять беру эту фату. Так, по рекомендации некоторых продавцов, что делали или делают даже, может быть, и сегодня. Я сразу говорю, я с этим не согласна, я сейчас объясню почему. Вы сами все поймете. Вот этот слой взяли, побрызгали лаком, первый, самый верхний, перебросили на вот эту сторону. Даже прямо можно на прическе непосредственно у невесты, прямо вот рекомендую. Там даже можно и так брызгать. Значит, ждем, даем подсохнуть. 5-10 минут. Брызгаем второй слой. Опять перебрасываем. Значит, лицо закрыто фатой, здесь у нас прическа остается оголенная. И вот так вот сохнет это дело. Когда высохло, там минут еще 10-15 подождали. Если это 2 слоя, то значит 2. Если там 3 слоя, значит 3 слоя фаты. Каждый по очереди даем высохнуть и потом перебрасываем. И в результате от лака получается вот здесь большая пышность. Я с такой ситуацией столкнулась очень давно, когда невеста так сделала. Для фотографии в течение там какого-то времени действительно эта пышность держится. Но как только невеста вышла на улицу, а у нас влажный климат, вся вот эта, весь вот этот лак, он вообще дал обратный эффект. Та пышность естественная от сборок, какая была в фате, она вообще превратилась вот так в одну струю. Потом невеста заходит в зал, и вот эта одна струя вот в таком вот виде подсыхает. И остается вот такая. И вместо первоначальной хотя бы такой пышности, то есть фата превращается непонятно вообще во что. Если задача сшить очень пышную фату, то ее изначально очень пышной надо проектировать. То есть нужно продумать нужное количество слоев, нужное количество сборок и, самое главное, нужный фатин. То есть если нужно сделать пышную фату, то, как правило, самый мягкий еврофатин, он не подойдет. Он может дать густую сборку, но вот эту объемную пышность он не даст. То есть есть разные виды фатина, для каждого вида фатина есть тот дизайн, который он нам в результате даст. Какой-то дает более узкий, какой-то более пышный вариант. Поэтому мое мнение, что лак для придания пышности использовать нельзя, а фату изначально нужно проектировать правильно, для того, чтобы достичь нужного дизайна. Если эта пышность не нужна, а наоборот нужно что-то легенькое, спокойно свисающее, тогда еврофатин вам в помощь и мне в помощь тоже. Вот это, кстати, не еврофатин, это английский фатин, ячейки которого в виде ромбов. То есть при выборе фатина мы всегда, я напоминаю, обращаем внимание на ячейки, из которых наш фатин состоит. Ячейки могут быть в виде сот, в виде ромбов и в виде квадратов. Здесь в виде ромбов. Вот, это английский фатин. Во всяком случае, он у нас продается под таким названием. А можно ли придавать пышность юбке? Ну, я думаю, аналогично фате, я считаю, что нельзя. Также лак для волос, в зависимости от того, какой это лак, может оставлять после высыхания желтоватый след. Сразу, не сразу, не знаю. Я видела очень плачевные результаты. Поэтому, если юбка нужно, чтобы была пышная, ее нужно проектировать изначально пышной, из правильных материалов, правильный крой. Все должно быть направлено на достижение нужного дизайна. Если эта пышность не нужна, тогда мы и не используем то, что используется для пышных юбок, те приемы. То есть здесь просто нужно быть достаточно более-менее хотя бы компетентным в этих направлениях. В идеале достаточно, очень компетентным, то есть опытным мастером, не теоретиком, а практиком. Вот и все. Теперь по вопросу, как сшить детское корсетное платье.